Сегодня монтировал унитаз и понял, что сантехники самые несчастные люди. Сегодня монтировал унитаз и увидел отверстие, думал, сломан унитаз. Оказалось, что это просвет. Вот видите, руки мои. Унитаз, оказывается, нельзя особо трогать, его не надо разворачивать, видите, он может быть неровным. А арматуру, если потрогаете, то ее потом надо восстанавливать и регулировать. Если набирается вода в бачок, это не значит, что все хорошо, может быть, вы топите уже соседа. Кнопку наверху нужно, оказывается, сонастраивать, то есть там опускать, поднимать. Также я забыл вообще про крышку. Крышку, оказывается, как мальчик, нужно подбирать. Вот видите, тут вставлять, подгонять, ну это вообще не дело. Но поскольку все эти трудности и там еще были лишние элементы, которые я выкинул, я клиенту предложил все-таки поставить два унитаза, один страховочный старый.